Всем привет! Собираюсь на сплав на многодневку. Но что у меня из этого получится, мы увидим. Ну вот отсюда я буду уходить туда, вдаль. Ветер, конечно, сегодня дикий. Он еще кто-то гребет. Но он на каноэ гребет. Это спортсмен. Он какое-то время назад шел туда, теперь он идет обратно. А я иду только вперед, пока ветер попал в горло. Сегодня я решила, если я кого-нибудь встречу, я обязательно буду разговаривать и желать удачи. Завтра, послезавтра обещают дождь. Ну, у меня все с собой есть. И вообще я хочу с палаткой пожить какое-то время. Просто половить рыбу. И еда с собой. И удилище, и спиннинг. В общем, я отправляюсь как минимум на 5 дней. Ну, а что из этого получится, мы с вами увидим. А впереди меня ждет вот такой маленький остров. Я специально сюда пошла, потому что я всегда там по руслу шла, а сейчас я решила здесь пройти. Когда уровень воды позволяет, почему бы нет? Ну, это и коряги все проплыть. А будет нормально. Пока, Эга, пока. Я поеду на поиски других, более интересных или менее интересных. Вот и долгожданная мель, которая здесь появилась. В общем, надо обуваться и вылезать. Толкать. В общем, я переставила немножко вещи, положила туда, к носу, получается, все вещи, а сама села, как и полагается. Я думаю, что так будет намного лучше. В общем, с мели я уже ухожу, но меня опять развернуло, как всегда, и по ветру несет обратно в мель в сторону города. Ладно, погнала, потом включусь.
Небо не всегда голубое. Бывает зеленое. Что-то мне захотелось распаковать свой спиннинг и побросать немножко. А вдруг кого-нибудь зацеплю? А то грибу и грибу. Ну, хочется немножко отдыхать тоже. А ничего лучше нету. В общем, я раскладываю свой спиннинг и побросаю. А вдруг? А я вам не одна. Кто-то еще вроде бы на сап идет. Надувной сап. Ну, мне страшно на таком стоять. У меня в лодке сидя иногда укачивает, а стоять на поверхности воды для меня это жутко как неудобно. Я могу носом юркнуть. Поэтому я не рассматривал такие варианты при покупке такого средства. В общем, я такого поставила. Мелкого. Вот надо было, конечно. Пока камера включена, еще и сюда нужно было упасть. Это пипец. В общем, не получилось поймать еще рыбу, зато поймала веревку. Есть. Я знаю, что он уловистый. Ну, шнурочки, щурята на нее, ловится отлично. В общем, попробую, покидаю. А вдруг? Вдруг получится. Не, ну здесь еще места рыбные. А вдруг получится кого-нибудь запоймать. Ну ж кто знает. О, я смотрю, что это такое? Что-то поймала. Ай. Вот так и будем. Пам-пам-пам. Не, ну у меня поплавок тоже есть. Черви есть. Дождевые. И у меня еще есть тесто. Да, я попробую на тесто половить сегодня. Далеко я не ушла. Зашла на такой островок размять ноги. И, скорее всего, я здесь и останусь на ночь. Поэтому раскладываю палатку, затащу вещи, а пойду потом на поплавок пойду порыбачить, где только что проходила. А уже завтра отправлюсь дальше. Ну, то, что здесь шум от моста, ну, ничего страшного. Я же все-таки отдыхаю. Ну, а у меня сейчас вечерняя рыбалка на поплавок. Палатку я установила, поужинала.
Но рыбалку-то никто не отменял. Ну, как там, кто-то тесто кушает вовсю. Ну, здесь и главарь есть, и окунь я знаю. Так что попробую кого-нибудь поймать. Сейчас 8 часов, начало 9. В общем, я рыбачу. Привязалась к дереву. В общем, будет интересное и большое. Ну, даже если маленькое, я обязательно включусь и вам покажу. Вот такой классный вид у меня из палатки. Я специально поставила так, чтобы вход был, выход, то есть в ту сторону, а там, я знаю, никого нету, кроме речки. Я, как вы поняли, уже на острове осталась. Сзади меня мост, но там, вон там стенка от палатки. Ну, не натянула как следует, конечно, саму палатку. Не помню, как ее там делать. И вот такая красота у меня там открывается из двери окна. Первая стояночка за городом. Не спешу никуда. Ох. Отдыхаю по максимуму. А по времени сейчас без 2 минут 12. Так что я где-то, наверное, до 11:30 еще плавала. Пыталась что-то поймать. Ну, там была уклеечка, красноперочка одна. Нет, вру, не красноперка, а плотвичка. Но маленькие. Я их отпустила. Червячки у меня еще остались. И тесто у меня еще есть. Ну, мука, в принципе, если что новое замутить, без проблем. У меня есть и мука с собой. И сахар, так что все сделаю. Ладно, еще нужно что-то бросить желудку, чтобы он мне там ночью не мешал спать. И тогда я бай-бай ложусь. А с вами, дорогие друзья, я ненадолго прощаюсь. Всем спокойной ночи. Доброе утро. Спала отлично. Даже не знаю, сколько сейчас времени еще. Сейчас посмотрю, что там творится на улице и сколько времени. Итак, по времени сейчас 5:30 утра, а здесь вот такая красота. Туман, стелющийся. Речки. Поднимающийся вверх с земли. Военную территорию, только чуть-чуть задела. Вот это, наверное, уже не военная территория. Вот я еще здесь лежу и лежу. Но еще такие капельки есть. Мокрое все.
Сушусь. Уже покушала. Наверное, сейчас еще немножко полежу. Ну фильм посмотрела. Надо еще немножко поспать. Ой. Мокрая. Можно ее высушить. У меня другой возможности не будет. Еще раз повторяюсь, складывать на песке совершенно мокрую палатку, это я выможусь как цуцик. Да, надо высушить, надо высушить. Надо еще немножко. Покушала и клонит на сон. Ну ладно, посплю. Обнимается. В общем, еще прошло 2 часа. Сейчас 9 утра. Солнце пригрело, становится тепло, жарко в палатке. И я потихоньку буду собираться и выдвигаться в путь. Здесь, конечно, классно, но из-за моста, шума транспорта и, скажем, из-за невозможности развести костер, нужно двигать дальше. Пока я собиралась, складывалась и отходила, наверное, лодок уже 10 ушло вперед. И лодок 5 еще сзади осталось. Друзья, я опять села на мель. Тихо. И вот я опять с вами. Буквально 2 метра мели. Кстати, сап — это такая доска плоская. Бывают надувные, бывают ненадувные, каркасные, на которых стоят и плывут, идут. Вот, опять настало время вылезти и помыть ноги.
Лодка сама идет хорошо. А мне приходится идти. Я только не уплывай без меня. Ну вот и все. Радость закончилась. Буквально 2 метра. Может, чуть больше. И все. И кто это такой? Прямо в выле живет. Какая-то рыбка. Не знаю, поймала я ее на камеру или нет. Интересно. И куда она делась? Но это не рак был. Ой. Ну так идешь по илу. А потом удивляешься, кто тебя за пальцы кусает. Ладно, залезаю опять. Чтобы мне спина не болела, когда я сижу, спас-жилет служит мне как дополнительная упора для спины. Очень удобно. Конечно, так делать нельзя, потому что спас-жилет думан для другого, но я по-другому ничего другого не нашла. А спина без упора у меня просто разваливается. Поэтому придумала так. Ого, какой экспонат того далекого времени. Здесь вот такой ручей впадает в реку Гауя. Это речушка по карте сонная, мега упитая. Я привязала свою лодку и пойду погуляю немножко. Вот такая труба здесь. Еще советского времени. Потерянная. Но я сейчас выберусь и пойду по берегу. Ку-ку. Я думала, здесь будет открыто. А здесь песок, земля, глина. Хотела сказать всем ку-ку, но не вышло. Но я хочу подняться наверх, на сушу. Посмотреть, что здесь есть, что здесь нету. Ой, я поднимаюсь. Берег заросший. Крапива, осока, полынь. Жирная полынь. Песок. Ай. Ай, ну кто-то кусает за ногу, ноги-то босые. Ай. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Ай-яй. Ай. Ай. Ай-яй. А вот и речка, по которой я пришла сюда. На том берегу видно, что пологий берег довольно ровный. Выйти можно погулять. Но здесь больше всяких сухих палочек. А так как мне нужно развести огонь и что-то приготовить, уже 4-й час, я хочу кушать. Вот здесь смородина есть даже. Смотрите. Смородина уже готова. Классно. Что можно покушать уже.
красненьких собрать витаминчиков. Витамин С мне очень нужен. Смородина красная, дикая. Такой кисло-сладкий вкус. Но вкусно. Первая ягода в этом году. Ха-ха. В общем, я собираю палочки разные, сухие. И понесу их вниз, и там разведу костер. Здесь в лесу не очень хочется это делать. Там на открытом месте, ближе вода будет лучше. Ну, полынь такая жирная здесь, жирная. Толстенькие листья. В общем, я немножко соберу все-таки. Мне нужна полынь для от бронхитов, от всяких простуд. Я-то, в принципе, уже курить бросила. И давно уже, 3-й месяц не курю. Чему очень рада, в принципе. Но вот иногда все-таки болею и приходится чистить свои органы тряпкой. А тряпка очень хорошая. И очень вкусная. Когда высушено все. Класс. В общем, собираю на чай. Кстати, лайфхак. Насыпала в корзинку картошки. И сейчас бою картошку. Вот все горит. Костер разжег. Ну, кто бы сомневался, я умею разжигать. Не первый раз я это делаю. Вообще самое любимое дело. Ну, а пока у меня там картошечка варится с лучком, будет такой супчик, я еще макарончик туда добавлю, без мяса. Я открыла коробку, да, у нас есть печенье, коробка называется. И сварив кофе, это ничего, что вечер, но я месяца 2 не пила кофе, поэтому дорвалась наконец-то. Чай у меня тоже есть, но вот сейчас я захотела кофе, я утром не пила. И с печенюшкой немножко. Наслаждаюсь, и видами наслаждаюсь, и жду свой обед-ужин.
В общем, провожу нормальное время на природе. Всем приятного! И еще раз всем приятного аппетита. У меня здесь вареный лук, картошка и макарошки. Ну и соль. Без мяса там. Отдохнув и подкрепившись, несмотря на то, что уже начало 7 вечера, я отправляюсь дальше в путь. Но на этом эта серия заканчивается. Продолжение будет через неделю. Надеюсь, что дальнейшее путешествие понравится не только мне, но и вам. Спасибо, что были со мной. Всем пока. До следующего раза, друзья.